Мне жалко, что я не зверь, бегающий по синей дорожке, говорящий себе «поверь», а другому себе «подожди немножко». Мы выйдем с собой погулять в лес для рассмотрения ничтожных листьев. Мне жалко, что я не звезда, бегающая по небосводу в поисках точного гнезда. Она находит себя и пустую земную воду. Никто не слыхал, чтобы звезда издавала скрип. Ее назначение — ободрять собственным молчанием рыб. Еще есть у меня претензия, что я не ковер, не гортензия. Мне жалко, что я не крыша, распадающаяся постепенно, которую дождь размачивает, у которой смерть не мгновенна. Мне не нравится, что я смертен, мне жалко, что я не точен. Многим-многим лучше, поверьте, частица дня, единица ночи. Мне жалко, что я не орел, перелетающий вершины и вершины, которому на ум взбрел человек, наблюдающий аршины. Мне жалко, что я не орел, перелетающий длинные вершины, которому на ум взбрел человек, наблюдающий аршины. Мы сядем с тобою, ветер, на этот камушек смерти. Мне жалко, что я не чаша. Мне не нравится, что я не жалость. Мне жалко, что я не роща, которая листьями вооружалась. Мне трудно, что я с минутами. Меня не страшно запутали. Мне невероятно обидно, что меня по-настоящему видно. Еще есть у меня претензия, что я не ковер, не гортензия. Мне страшно, что я двигаюсь не так, как жуки-жуки, как бабочки и коляски, и как жуки-пауки. Мне страшно, что я двигаюсь не похоже на червяка. Червяк прорывает в земле норы, заводя с землей разговоры. Земля, где твои дела? Говорит ей холодный червяк. А земля, распоряжаясь покойниками, может быть, в ответ молчит. Она знает, что все не так. Мне трудно, что я с минутами, они меня страшно запутали. Мне страшно, что я не трава, трава. Мне страшно, что я не свеча. Мне страшно, что я не свеча, трава. На это я отвечал, и мигом качаются дерева. Мне страшно, что я при взгляде на две одинаковые вещи не замечаю, что они различны, что каждая живет однажды. Мне страшно, что я при взгляде на две одинаковые вещи не вижу, что они усердно стараются быть похожими. Я вижу искаженный мир, я слышу шепот заглушенных лир. И тут, за кончик буквы взяв, я поднимаю слово «шкаф». Теперь я ставлю шкаф на место, он вещества крутое тесто. Мне не нравится, что я смертен, мне жалко, что я не точен. Многим-многим лучше, поверьте, частица дня, единица ночи. Еще есть у меня претензия, что я не ковер, не гортензия. Мы выйдем с собой погулять в лес для рассмотрения ничтожных листьев. Мне жалко, что на этих листьях я не увижу незаметных слов, называющихся случай, называющихся бессмертие, называющихся вид основ. Мне жалко, что я не орел, перелетающий вершины и вершины, которому на ум взбрел человек, наблюдающий аршины. Мне страшно, что все приходит в ветхость, и я по сравнению с этим не редкость. Мы сядем с тобою, ветер, на этот камушек смерти. Кругом, как свеча, возрастает трава, и мигом качаются дерева. Мне жалко, что я не семя. Мне страшно, что я не тучность. Червяк ползет за всеми, он несет однозвучность. Мне страшно, что я неизвестность. Мне жалко, что я не огонь.